Извините, я деньги забыл. Больше ничего не забыл? Привыкли без денег ездить, да? Порция грубых обвинений в адрес школьников – это еще мягкое наказание за отсутствие денег на проезд. Куда опаснее, когда ребенка из автобуса высаживают. Так, в ноябре прошлого года кондуктор 60-го маршрута поступила с одной из казанских учениц. Девочка оказалась в чужом районе с разряженным телефоном. И этот случай, увы, не единичный. Мой друг, он тоже мой одноклассник, он, считай, зашел в автобус и не имел при себе карточки. К сожалению, дома забыл, начали кричать и, конечно, выкинули просто с автобуса. К счастью, так поступают далеко не все кондуктора, ведь ситуации действительно бывают разные. Иногда о нулевом балансе карты узнаешь при оплате, а порой наличные или проездной могут просто выпасть из кармана ребенка. За меня или добрые люди платили, ну или я бесплатно проехал. Но, конечно, есть и те, кто пользуется добротой кондукторов, чтобы сэкономить. Ладно, первый раз или второй раз, ладно, я прощаю, заходи, а на следующий раз не буду пускать. Родители нарочно не хотят платить. Или пустую карточку дают они. Но мне что делать, мне жалко их. Вопрос, жалеть или не жалеть, скоро потеряет актуальность. Законопроект о запрете на высаживание детей депутаты Госдумы утвердили в третьем чтении. Теперь слово за президентом. Как только документ будет подписан, наказание может грозить уже кондукторам, которые не вошли в положение безбилетных школьников. Новые правила проезда детей касаются не только автобусов, троллейбусов, трамваев, но и электричек. Оказаться высаженным на незнакомой платформе вблизи леса для ребенка, пусть даже старшеклассника, большой стресс и опасность. Неприятно, когда ребенку говорят: у тебя там нет денег, давай выходи. Понятно, взрослые, а дети-то у них же, как бы, они зависят полностью от родителей. Большинство родителей новому законопроекту, конечно, рады, но все ли будут, как и раньше, исправно пополнять транспортные карты ребенка? Зависит от совести каждого родителя, сложно сказать. В мороз, на самом деле, высаживать детей как-то несправедливо. Ну а что поделать? Жизнь. Всякие родители есть и всякие. Каждый думает по-своему. Вроде бы благое дело, это было вызвано тем, что в морозную погоду высаживают детей. Это может послужить лазейкой для недобросовестных и пассажиров, и родителей. Могут детям сказать: не плати, все равно тебя не высадят, сможешь доехать. Могут денег не давать на оплату проезда. Немало вопросов к новому законопроекту и у городских перевозчиков. Что делать, если студент говорит, что еще школьник не оплачивает проезд, при этом документа с собой у него нет? И кто будет компенсировать убытки от безбилетников? Возьмем условно, ребенок 14 лет не оплачивает проезд. Услуга оказана, довезли куда нужно. Кто заплатит за проезд? Владимир Путин еще не подписал закон, а в автобусах Казани мы уже фиксируем увеличение количества детей, у кого нет денег за проезд. Отговорки разные. Например, вчера двойку получил, мама денег на проезд не дала. В новом законе не прописана ответственность кондукторов. Непонятно, будут ли наказывать за систематическую езду зайцем. Так что, скорее всего, закон потребует еще немало корректировок. Юлия Гоголева, Вадим Илларионов, ТНВ, Казань. Закажи рекламу на ТНВ. Телефон в Казани 5 705 100.